сегодня поговорить о страхах перед регрессом недавно со мной связалась клиентка и спрашивала конкретно за регресс что это такое что да он сейчас очень популярен что много предлагают как бы вроде как интересно но страшно и в чем страх страх заключался в том что вдруг я засну и не проснусь а вдруг со мной что-то сделают, а вдруг, ну, а вдруг, а вдруг и а вдруг. То есть очень много таких моментов было сомнений. Я прекрасно понимаю то, что первый раз, то, что никогда не пробовал, всегда определенные опасения вызывает. Так вот, хочу сказать о том, что регрессивный гипноз это не тот гипноз, который все как бы видят классический гипноз, да? Это не классический гипноз. Это регрессивный гипноз, который дает возможность расслабиться, войти в такое вот приятное трансовое состояние, да? И с проводником, с регрессологом грамотно, грамотно да, пройти по определенным алгоритмам, которые помогут решить ваш запрос, которые, например, вы не могли решить годами, с детства, то есть какие-то проблемы, какие-то затыки, какие-то отношения, да, которые постоянно не складываются, либо они получаются с мужчинами восстановить отношения, либо от женщины не получается, да, как-то наладить отношения с одной, с второй, с третьей, что-то не получается, либо что-то по финансам не идет, либо что-то работа как-то не клеится. И это все говорит о том, что у вас есть какие-то внутренние блоки. Возможно, это какой-то негативный опыт души из прошлого воплощения, потому что наша душа, она вечная, и, соответственно, она проживала очень много воплощений, и какие-то негативные моменты зафиксировались у нее в информационном поле, и теперь отзываются на теле, в теле, как-то эмоционально, как-то чувствительно, да, что вот я это попробовал, обжегся, я туда не пойду. Так вот, регрессивный гипноз помогает разобраться, прочувствовать, перезаписать, переосмыслить, перепрочувствовать, переключить на позитив и идти дальше, двигаться, трансформироваться вперед, для того, чтобы ничто плохое больше не мешало. И в этом я вам помогу. Приходите ко мне, и я вас очень хорошо, эффективно, мягко проведу в себя.